Сегодня мы будем снимать день покатушек. У нас сейчас идет дождь. Серый, покажи. Вот. Мы стоим, точнее, около остановки, где чуть-чуть по суше. Сейчас мы немножко покатаемся, а потом, наверное, пойдем домой. Со мной сегодня еще Серый. Сейчас он меня поснимает, а потом я его. Погнали. Такая грязь на деке, что аж скатываюсь с нее. У Серого колеса за 5000, представляете? Это сегодня вообще день такой, который ничего не получает. Тем более я не катался неделю, да, Сера? Угу. Холодно. Да, мануальчик. Давай хотя бы баню. Серый сейчас намазывает себе грань. Да, Серый? Для трюка. Ну как? Бордюр. Вот. Положил вещи. Положил вещи на. Че? Ясно, что я смотрю. Давай, Серый. Вот эту грань Серый намазал. Давай, Серый, мочи трюк. Сейчас погнали. Ничего себе, вот это да умеет. Что вот? То же самое, смотри.